Сегодня ветер холодный. Да. Вообще непонятно, что делать. А я хожу как гуленок. Ну, короче, хожу как летний пацан. Угу. А надо ветровки. Ненавижу ветер. Если кто-то тоже ненавидит, ставьте лайки. Вообще не знаю, как добираться. Сейчас будем до гаража. Если мы почти до него сейчас скоро доберемся. Ладно. Если что, сегодня надо надевать хорошие вещи, теплые. Потому что если сегодня не наденете теплые вещи, сегодня такое же, как и у меня. Холодно, ноги замерзнут и уши. Ну, так что пусть родители одевают вам хорошие вещи.